Чтобы собраться вместе для того чтобы нас было намного больше для того чтобы мы заставили президента и правительство приехать в вильнюс и подписать соглашение с европейским союзом договор об ассоциации. это очень важно для каждого из нас это важно для киева это важно для Одессы, для Харькова, для Житомира, для любого города. Это важно для всей страны жить по нормальным цивилизованным правилам. Я хочу поблагодарить каждого из вас. Гражданская позиция, четкая позиция твоя, которую ты будешь доказывать. Если ты не будешь верить в себя, в тебя никто не будет верить. Если ты не будешь верить в свои силы, ты никогда не победишь. И я уверен в том, что мы сегодня боремся за идею. За идею нормальной цивилизованной страны. Европейской страны, имя которой Украина. И мы сможем победить, потому что мы верим. Мы сможем добиться и будем жить в нормальной стране по нормальным цивилизованным правилам жить в европейской стране и в наших силах отстоять от выбор и в наших силах заставить Януковича заставить правительство заставить приехать в Вильнюс и подписать договор об ассоциации я уверен что мы сможем это сделать это Каждый знает, каждый знает, только объединившись. Многие из вас видели боксерские бои. И уверен, что даже те, кто не понимает совсем в боксерских поединках, понимают, что открытой пятерней никогда не ударишь. Для того, чтобы удар был мощным, для того, чтобы была полностью солидарность, нам нужно объединить наши усилия. Объединить усилия. И разрушить коррупцию, ударить по коррупции, по безразличию чиновников. Я уверен, мы должны объединиться и показать нашу общую позицию. И поэтому завтра в 18.00 сюда придут многие. Я уверен, что... Многие из ваших друзей, знакомых, которые сегодня не успели прийти, завтра придут и выскажут свою гражданскую позицию. И только лишь вместе мы сможем это сделать от 24 числа. Возле памятника Шевченко, возле университета мы собираемся. И идем. Совершенно верно. Мы никуда не уходим. Это бессрочная акция. Это акция для того, чтобы показать. хотим жить в Европе по ключевым принципам, где есть равные возможности для ведения бизнеса, где есть равные возможности для любого молодого человека не за деньги, не за связи, не за волосатые руки учиться, где есть возможность после учебы получить гарантированное рабочее место. Потому что сегодня молодежь, сегодня многие уезжают из страны нет перспектив. Я уверен, в Украине с ее потенциалом есть колоссальные перспективы. И от нас, и от кого, от каждого из нас, от позиции каждого из нас зависит, какое будет у нас будущее. В нашей стране такое будущее ждет нас. И мы вправе делать все и распоряжаться нашим будущим. И мы заставим на сегодняшний день правительство подписать угоду про ассоциацию Патому ж то ми, Патому ж та Україна, це Європа, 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 Україна, це Європа. І ми зможемо це довести. Ми зможемо довести і змусити. Тому я ще раз закликаю кожного. Телефонувати до друзів, спілкуйтесь з родичами, зі, з, з знайомими. Нам потрібно. Чим більше нас буде, тим потужніший буде удар, який ми повинні нанести для того, щоб жити в сучасній країні, ім'я якої Україна. Україна. Україна! Україна! Україна!